Иван и Татьяна мирно обедали, когда входная дверь распахнулась, и в дом зашла неопрятная женщина. Она небрежно кинула старый рюкзак в угол и сказала: «Ну, здорово, батя!» и раскинула руки для объятий. Иван подавился и стал судорожно кашлять, а Татьяна гневно сказала: «Ты кто такая? И какой батя?» Женщина прищурилась. «Ты, тетя, забор свой прикрой. Я не к тебе пришла, а к отцу родному. Папочка, ты что, меня забыл? Это же я, твоя доченька, Женя. Сколько лет прошло, а я все успокоиться не могу. Как там мой папочка поживает? Не хворает, не дай бог». Притворно всхлипнула она. Иван, наконец, выдавил из себя: «Зачем?» Кашель опять одолел его. «Зачем ты пришла?» — сдавленно спросил он. «Так за подарком, папа, за куклой, которую ты мне обещал 20 лет назад», — ухмыльнулась Женя. Мамы не стало, когда Жене 7 лет было. Ей было очень тяжело. В этом возрасте девочка все понимала. Она помнила маму, которая смеялась, заплетала ей косички, мама, которая поддерживала ее во всем и дула на разбитую коленку. Она не могла понять, как так могло получиться, что мамы больше нет. Отец тоже горевал, обнимал Женю и говорил, что они справятся, что у них все получится и о маме никогда не забудут. Отец выдержал 1 с полгода и привел ей новую маму, Таню, а с ней еще 2 братьев. Первым делом новая мама выселила девочку из ее комнаты и поселила в общей. «Мальчишкам нужнее», — виновато объяснил отец, пряча глаза. Пацаны были постарше девочки и очень шкодные. Они постоянно рвали тетрадки первоклассницы, и она по ночам, размазывая слезы при свете луны, переписывала домашние задания. Ведь мама Таня запрещала зря жечь свет. Еще рассказывали о ней небылицы. Вот пришел Петя домой в разорванных брюках и сказал, что это из-за Женьки. Мол, сестрицу неугодную с гаража снимал, а ведь ее там и не было. Это он сам с друзьями прыгал по крышам гаражей после школы, а когда их сосед спугнул, то все спрыгнули, а Петька зацепился и школьные брюки порвал. Женя и попадала. Никто и не слушал, что она говорила. Пете, как и его брату, верили, а ей нет. Плакала Женя в подушку. Думала, будь папа дома, то точно бы ей поверил. Но сейчас он работал пуще прежнего, и она совсем его не видела. А когда и видела, то уставшего. А когда Жене исполнилось 8, прямо в день рождения, отец отвел ее в приют. «Доченька, это ненадолго. Скоро я тебя заберу обратно. Буду приходить к тебе по выходным и принесу тебе большую куклу. Помнишь, она в магазине на витрине стояла? Вот такую и привезу». Женя долго ждала папу и подарок, но он так и не пришел. Только за окном сменялись пейзажи, а папа так и не появился. Уже и не нужна была ей кукла, нужен был папа, но его не было. Да и другие дети дали понять, что редко возвращаются родители. Сначала Женя пыталась им доказать, что ее папа не такой, а потом и сама поняла, что такой, такой, как говорят другие дети. Женя бесцеремонно села за стол и скомандовала: «А ну-ка, тетя, плесни мне супчика. Есть хочу, прям переночевать негде». И захохотала своей шутке. Таня молча достала тарелку и бухнула туда 1 половник. Женя покачала головой. «Вот сколько лет прошло, а ты, тетя, не изменилась. Опять на мне экономишь? Давай больше, чё жмешься? Я уже не маленькая девчонка». И повернулась к отцу. «Ну что, папочка, доставай свою заначку, накатим по одной за встречу», — весело сказала Женя. Тот посмотрел на Татьяну, та сквозь зубы прошипела: «Мы не употребляем». Женя хлопнула себя по коленке. «Я так и знала. Но ничего,
Я, в отличие от своего бати, с пустыми руками в гости не хожу. Тетя, метнись и дай мне мой рюкзак. Та вспыхнула. Тебе надо, сама и неси. Женя подняла бровь и вкратчиво сказала. Тетя, ты не поняла главного. Я не просто пришла вас повидать. Жить у вас буду. А что? Ты когда-то меня из дома выселила, отправила в казенный дом. Правильно? Теперь твоя очередь. Вали отсюда. Или нет? Будешь хорошо себя вести? Может, и разрешу остаться. Татьяна с возмущением повысила голос. «Иван, а ты чего молчишь? Твоя дочь надо мной издевается, а ему хоть бы хны». Тот поерзал на стуле и сказал. «Женя, ты того, не груби тете Тане. Она здесь хозяйка». Женя покачала головой. «Ой, как все запущено! Молодец, тетя, загнала моего отца под каблук. И смотрю, очень плотно. Ты, бать, не трусь. Мы с этой теткой разберемся. Тоже отправим куда-нибудь. А что? Всем свое время». Татьяна взвизгнула. «Я сейчас сыну позвоню. Он тебя, дрянь такая, выкинет отсюда». На что Женя ехидно сказала. «Это Петька, что ли? Так он за пузырь скорее тебя отсюда выкинет». «Да, тетя, не повезло тебе с детьми. Старшенький-то твой вообще неизвестно где. Уж очень, я слышала, к спиртному был неравнодушен. И младшенького такая же участь ждет». Татьяна забилась в истерике. «Не тронь моих детей, на себя посмотри, явно не во дворце живешь». Женя грубо ответила. «Так благодаря тебе, тетя. Ты-то неплохо устроилась когда-то в жизни. Нашла себе вдовца и влезла в его дом. Отделалась от его дочери в пользу своих деток. Жила, видно, все годы неплохо. Про меня, наверное, и не вспоминала. Избавилась от докуки, но я-то вернулась, назло тебе. И повторяю, жизнь теперь тебе адом покажется. У меня далекие планы. Муж у меня имеется, гражданский, 3 ходки за спиной. Так он через неделю приедет. Тут будем жить. Потом, папочка, мы тебя внуками радовать будем. Классная жизнь нам предстоит. А чё? Семья, наконец, воссоединится. Да, папа? Ты же скучал за мной?» Иван кивнул и опустил голову. Ему было стыдно. Женя победно посмотрела на Татьяну. «Вот видишь? А сейчас постели мне. Я устала. Поспать хочу. А как встану, чтобы баньку мне протопила, грязь с себя смыть». Женя притворилась, что спит, а сама стала подсушивать. Татьяна полушепотом говорила Ивану. «Ты тряпка, что ли? Чего молчал, как рыба? Она здесь жить собралась, еще и с зэком. Ты что, не понимаешь? Они же нас обнесут, или чего хуже? Гони ее в шею, говорю тебе. Гуляла где-то все эти годы, пусть гуляет дальше». Иван виновато отвечал. «Но она же моя дочь. Как я ее выгоню? Ты и так меня тогда заставила отказаться от нее. Нет, не могу и не хочу. Мне и так стыдно перед ней. Столько лет я о ней и не узнавал. А ведь хотел, но ты... Хотя, если бы был сильнее духом, то не слушал бы тебя. Твоим мальчишкам всю любовь отцовскую отдал, а папой за столько лет меня сегодня впервые назвали». Женя мысленно похлопала. У отца, оказывается, капля совести еще осталась. С такими мыслями она уснула. Какой-то шорох заставил ее насторожиться. Она приоткрыла один глаз. Татьяна стояла около нее с подушкой в руках. «Посадят, тетя», — громко сказала Женя. Та от неожиданности вздрогнула. «Я тебе ее принесла, чтобы мягче было». Женя засмеялась. «Ну, спасибо. А я грешным делом подумала плохое. Ну что, баню протопила?» Татьяна засуетилась. «Отец твой топит. Ты, может, покушаешь? Я там блинов напекла».
Женя удивилась. Что-то подозрительно ты, тетя, такой добрый стала. Отравить меня хочешь? Не получится. У меня с пищеварением все в порядке. Хоть гвозди переваривай. И я тебе не верю. Ты как была змеей, такой и останешься. Уж таких, как ты, я навидалась. Поверь мне. Неделю Женя гоняла Татьяну. Та взмолилась. «Будь милосерднее, девочка, я же уже не молодая». Женя жестко сказала. «А где было твое милосердие, когда ты маленькую девочку от дома оторвала? Что молчишь? Стыдно? А мне нет. Ты мне ответишь за все мои слезы, за все мои годы у окна». Татьяна встала перед ней на колени. «Прости меня ради Бога, меня и так жизнь наказала, куда еще больше?» Рыдала она. Женя махнула рукой. «Ладно, вставай. Вижу, что про него хоть чуточку. Живите, как жили, а я уезжаю, хоть и без подарка. Да, пап?» Иван подскочил. «Доченька, так давай я тебе денег дам. Купишь на них все, что хочешь». Женя покачала головой. «Ты так ничего и не понял, отец. Я к тебе не за деньгами приехала, а только за тем, чтобы услышать от тебя хоть словечко о любви ко мне. Но, видимо, зря. Прощайте». И, закинув рюкзак на плечо, вышла. Никто за ней не вышел, хотя она ждала. В доме остались сидеть двое. Оба думали, вспоминали. Им было стыдно. Стыдно за свои поступки в прошлом. Стыдно за то, что происходило сейчас. Но никто не хотел в этом искренне признаться. За деревней Женю ждала машина. Там ждал ее любимый муж. Нет, у него не было даже одной ходки за плечами. Просто так она решила проверить отца. Хотела видеть, что он хочет с ней общаться, что раскаялся. Ведь приедь туда на дорогой машине, то ее бы точно хорошо встретили. Поговорку «встречают по одежке» никто не отменял. Вот тут ей и пришла идея приехать в образе, как многие себе представляют тех, кто вырос в детском доме. А ведь она тогда не опустилась. Первый год ждала отца, а потом решила добиться в жизни всего, что хочет. Нет, самой бы ей это не пришло в голову. Нянечка поговорила с ней, поговорила по-взрослому, хоть и с ребенком, расписала варианты ее будущего, и Женя взялась за учебу, бросив страдания об отце. Потом поступила в колледж, получила социальное жилье. После колледжа продолжила учиться на заочном и работала. На работе познакомилась с Андреем. Его родители приняли ее в семью и стали настоящими папой и мамой для нее. И вот когда она стала мамой во второй раз, к ней закралась идея найти отца. К этому времени Андрей работал на хорошей должности, да и сама Женя работала удаленно, ведь не могла находиться дома просто так. Когда маленькой Софии исполнилось 2 годика, то Женя поговорила с мужем и рассказала о том, что хочет приехать к отцу, но не на дорогой машине, не в хороших вещах. Андрей ее понял, хоть и отговаривал, но отвез по указанному адресу, а спустя неделю нервно ждал в машине. Она села в нее и расплакалась, как ребенок. Андрей обнял ее и прижал к себе. «Я же говорил, что это плохая идея. Зачем ворошить старое, когда у тебя есть настоящее? Разочаровалась, да?» Сочувственно спросил он. Женя подняла на него глаза. «Да, милый, я же думала, что отец меня любил все эти годы, просто оступился когда-то и примет меня любой. Они даже про меня и не вспоминали. Представляешь?» Она опять зарыдала. Мужчина обнял ее еще крепче. «Надо мужа слушать, Женечка. Я же предупреждал, что так может быть, а ты уперлась. Он хороший. Поехали лучше домой. Дети уже соскучились. Все спрашивают, когда мама приедет». Женя вытерла слезы и улыбнулась. «Я тоже соскучилась по ним.
Поехали быстрее. Но первым делом под душ. Смыть с себя все хочу. И забыть. Давай только, пока мы здесь, к маме съездим. Цветы положим. Я по дороге нарвала. А отец? Не было его в моей жизни и не надо. У меня есть ты и дети. Мне больше никого не надо. Прошлое пусть остается в прошлом. Ты прав, но мне надо было попытаться. Не получилось, и Бог с ним. На все воля Божия. Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.